Здравствуйте, дорогие друзья, уважаемые судари и сударыни. А сегодня у нас еще один сударь, настоящий сударь, который 7 лет назад узнал из афиш, наверное, рекламы, что я еду в город Орск с командой артистов «Звезды Южного Урала», и что там будут гармонисты. Это Иван Иванович Трефилев. Здравствуйте, Иван Иванович. Здравствуйте. И вы пришли как наш самый первый зритель. Самый первый зритель. Мы мало знаем, что из его биографии. Скажите немножечко о себе. Кто вы, что вы? Вы же арчанин коренной. Да. Я родился в Орске, Так. учился в Орске, Так, работал на ЮМС, потом армия. так. И, в общем, на гармошке я играю где-то с 10 лет уже на вечеринках домашних. На домашних вечеринках Да. с 10 лет. С 12 лет уже меня на сторону отдавали. И зарабатывали? Нет. Нет еще? Ну тогда что, платили, что ли? Все нищие были. Понятно. Вот. С 10 лет играли на гармонии. А кто вас научил этому искусству? Ну, у меня два брата еще постарше меня. Они как-то передали мне, они сначала научились. Но у нас отец играл на войне. Он рассказывал, на войне играл перед атакой. Их двоих научили, музыка определенная была. И вот я Так. маленький был, когда он играл мне ее, я ее не запомнил, но мне было от нее страшно почему-то. Это перед атакой Да, бойцов? вот они, да, Так вдохновляли, Вдохновляли? музыкой. Да. Да. вдохновляли, гармонию. Да, и гармония у нас была еще с войны, она такая басы такие тяжелые были. Бом-бом-бом. Вот. И мне, я помню, было 6 лет, он сыграл, вот именно, который на войне играл, и мне стало страшно. Ну, потом я потихонечку научился правую сторону, левую, стал играть, и все. Потом на баяне немножко играл, на балалайке играл, на гитаре играл. Кстати, на саратовской тоже у меня сейчас есть она немножко. Там Вот целая стоит. история. Ушел из жизни хозяин, наш зритель, и по имени Платон. И он сказал: я хочу, чтобы «Играй гармонии» передали мою вот эту маленькую гармошечку. И мы назвали ее Платошечкой. Она осталась в память о тех зрителях, которых сегодня уже нет с нами. И мы один раз в год делаем концерт памяти ушедшим в небо. Те, кто уходит из жизни. Иван Иванович, но ведь я и другое знаю. Вы не только пришли к нам как самый первый наш зритель, самый первый гость. Вы принесли замечательные стихи. И оказывается, вы тоже давно уже пишете стихи, правильно говорю? Правильно говорю, да? Вот. И в связи с чем вдруг появилось такое творчество? Со скольки лет вы пишете стихи? Ну, я помню, еще в 4 классе писал что-то, ну, такое примитивное. Но особенно я старался писать в армии. У меня на 1-м году службы, похвалюсь, в кавычках, 65 нарядов вне очереди. Почему? Ну, такая дисциплина, наверное, была. И я пока стоял в ночь, я обычно в ночь дежурил, Так. стоял, я писал много стихов, до 7 стихов за ночь. И у меня был товарищ один, который разбирался в литературе, он знал много стихов, сам рассказывал, и я ему всегда давал. Ну, мы прочитали, раз-раз и порвали. Мы служили в секретных частях, нам положено было что-то и петь. Понятно. Вот, Иван Иванович, а вот на ваши написал. стихи есть песни какой-то, вами написанные? Да. Ну, вот. И музыка ваша, получается? Да. То есть музыка, как называется эта песня? Ну, одна вот военная у меня, так вот, если вспомнить быстро, военная. И стихи ваши, и Да, и музыка. музыка А моя. называется эта песня как? Большой вальс. Большой вальс? Да. Ну, давайте Ну, так. я сейчас предысторию расскажу. Я Так. влез в интернет, а там что-то раз большой вальс. Я стал читать подробности. Оказалось, когда, может, кто помнит, немцев вели по Москве парадом. Так. Кто помнит об этом, наверное. И вот это мероприятие называлось «Большой вальс». Почему? Ну, я не знаю, журналисты так назвали. Назвали журналисты. Ну, тут дело такое, что это американцы, когда Второй фронт открыли, а их немцы там здорово прижали, они Сталину прислали депешу, мол, вы там давайте, кочегарьте тоже, а то нам достается хорошо. А в это время у нас белорусская операция была, где с 2 сторон-то нападали 2 главных удара. Много в плен взяли. Немцев. Да, немцев. И вот- вели их по Москве.
Да, и их все равно куда-то в Сибирь везти. И сказали, слушайте, а давайте мы их без объявления парад сделаем, по Москве их проведем, покажем, но соберем журналистов, которые только у нас есть, мировые журналисты. Пусть они говорят, что вот они, немцы где. Вот. И песня посвящена этому событию у вас. Ну давайте, дорогие телезрители, послушаем песню на слова и стихи Ивана Ивановича Трефильева. Ты помнишь, Москва, тот парад побежден, и пленных бесчисленный строй. Стояла ты молча, смотря изумленно, как вел те колонны по конвой. Вальяжно идут впереди генералы в форме при орденах. Смотри ты весь мир и убеждайся в центру немецком. Шла 3 часа эта серая масса, взгляд в пустоту выражал. Им говорили, Москва вся в руинах, город же гордо стоял. Этот парад даже властно называют, известен таким во всем мире. И дата, ведь есть же конкретная дата, 17.07.44. Они под Москвой стояли и верили, вот я возьму. До Белоруссии их отогнали, и там хорошенько прижму. Ровно в 2 месяца центр разбили, почти половина в плену. Эти солдаты, а мы продолжаем. Давно прадеды стали, те, кто парад только видал. Он вдохновил всю страну на работу, и лучший солдат воевал. Кто глядит косо на нашу столицу и думает плохо о ней, вы вспоминайте почаще куда, и что было связано. Спасибо, Иван Иванович. Ну, может быть, зрителей мы не расслышали. Иван Иванович не певец, но он просто написал эти стихи, написал эту музыку и рассказал эту историю 17.07.04. Да, 17.44. 44. Это вот парад «Большой вальс», который был организован в Москве вот, из числа пленных немцев, правильно? В честь этого 58 тысяч их вели. 58 тысяч вели по Москве, чтобы люди уже знали, что победа близко, да, Иван Иванович? Вот. Ну, конечно, я очень благодарна вам, что вы стали первым зрителем, что вы поддержали гармонь, что вы сами замечательный гармонист. А вот эта гармония у вас, она откуда такая красивая, такая инкрустированная? Какая история у этой гармонии? Эту гармошечку мне подарил друг Сережа. Я ему свою первую подарил, я ему пел. Вообще я его как бы вдохновил на балалайку и на гармонию. Так. Я ему подарил гармонию и балалайку. Потом он принес мне вот эту. Ну, она была не рабочая, как бы я ее отремонтировал и сам ее инкрустировал. Замечательно. А вот на платошечке сможете вы сыграть? Ну, она у нас старенькая, может быть, еще и не очень работает. Но уж очень памятная гармонь. Говорят, пока жива гармонь, жива Россия. Потому что гармония – это душа нашей страны, душа России. Поэтому для нас так дороги каждый гармонист, кто приходит к нам.
без репетиций, без подготовки. А примерно сколько лет этой гармонии? Как вы думаете? Вы называете ее саратовской. Ну, лет под 50 назад. 50 лет. Так это уже по закону об антиквариате, это уже антиквариат. Но вот мы храним ее, и у меня есть мечта создать вот в рамках нашего такого прекрасного движения «Уральская гармонь», создать музей гармонии, потому что уже очень много от вас поступило подарков, сделанных своих руками, архивных, документов, все. И у нас, я думаю, будет прямо свое поле чудес с подарками, которые вы изготавливаете для нас своими руками. И картины делаете из шерсти, и вышиваете вот такие цветочки, и дарите такие гармонии. Спасибо вам, дорогие телезрители телеканала «Евразия», что вы с такой теплотой и душой к нам относитесь. Разрешите, Иван Иванович, я для себя отобрала стихотворение «Крымский мост». Вы недавно его написали? А вот когда открыли... Тут, когда открыли, в тот день написали прям. «Сегодня Крым стал еще ближе. Красавец мост открыт с утра. Весь мир следил за этой стройкой, полмира крикнули «Ура!». А вот другая половина, надеюсь, меньше она, в бессильной злобе и с испугом. А ведь Россия-то сильна, и президент рулит КамАЗом. Он говорил, что будет мост, и вот его он открывает. Все знали, был проект непрост. Мужик сказал, и мужик сделал, и он по праву впереди. Ликует Крым и вся Россия. Поехал транспорт, погляди. Я поздравляю всех причастных за этот подвиг трудовой. Вы им прославили Россию среди элиты мировой. Вот такие замечательные стихи пишет Иван Иванович Трефилев. Я не хочу с ним прощаться, потому что он может нам еще и сыграть, и спеть, и подарить очень много стихотворений. А что вы хотите пожелать нашим телезрителям? Ну, телезрителям я хочу пожелать: любите гармонь. Правильно. И все. Любите, а я так говорю, пока в душе горит огонь, ходить мы будем на гармонь. А коль мы ходим на гармонь, то восстановится гармон. Правильно? Поддерживаете? Кстати, про стихи. Вот Так. эти стихи Так. мы посылали в Москву, там Так. у нас родственники, они говорят: а Путину отправьте. Путина отправить? Да. Ну, Мы конечно. отправили Путину, Ну, пришел ответ: Иван Иванович, благодарим за поддержку президента. У меня есть дома ответ. ответ от администрации президента за это стихотворение Иван Иванович получил благодарность. Благодарим за поддержку президента. Да. Ага, замечательно. Можно было захватить это письмо, и мы показали бы его нашим телезрителям. Еще одно. У меня есть предложение. Давайте я отремонтирую вот эту гармошку. Замечательно. Да, отремонтируйте. И душа Платона, который ходил на наши концерты, играл на ней, наверное, сейчас ликует и радуется, потому что мы подарили вторую жизнь этой старенькой гармонии, которой более 50 лет. Но я с вами прощаюсь. Всего доброго.